3 важных момента, почему покупатели выбирают наши кровати. Первое. Матрас служит дольше за счет того, что здесь сплошной настил, а нет ламели и нет деформации матраса. Второе. Это не заскрипит кровать. Основание кровати тоже на металлокаркасе. Это металлосварная конструкция. Трубы квадратного сечения надежнее и не создают скрипа. И третье. Не скапливается пыль и уборка становится в радость. Высокие ножки высотой 12 сантиметров позволяют делать и влажную, и сухую уборку, и даже пройдет робот-пылесос. Приходите за нашими кроватями.